Вот и снова путешествовать мы будем в ад. Принцу Джону мы надрем его сасный зад. Потому что когда у принца Джона очень офигенная жопа не дракона, это сасна. Да, принц Джон, жопа это, конечно, сасна, но раньше злодеев почему-то скопытивали. А сейчас ни хрена принц Джон не спит больше с бомжом. Потому что, как поется, спит убитая лисичка, спит повешенная птичка. С принцем Джоном знает мушка, мамка принца Джона шлюшка. А еще принц Джон очень, наверное, любит душить своего змея. Потому что душить своего змея это кое-что при мастурбацию. И принца Джона стерилизацию. Но если бы это женщиной был бы принц Джон. Если бы женщиной принц Джон был бы, то бы не спал с бомжом. А теперь респект и уважение опять, что не заставил нервы сосать принцу Джону. Респект и уважение тебе, уважуха. У принца Джона опять есть движуха. Тебе респект и уважение, пуберт, а вам только посасывание кое-чего, принц Джон. А вот этот вот лев очень похож на принца Джона. Опять одинаковым персонажем надо сосать принца Джона, потому что принц Джон тоже офигительный. Хотя принц Джон и подлый трус, проверяет бабло свое на вкус, принц Джон просто офигительный. Но так как ролик не при принце Джона, пошли вы нахрен все в принца Джона. Итак, принц Джон, сейчас я покажу вам почему по принца Джона качану жить это сасно. Жизнь это сасно, сколько не плакать. В говне можно еще один раз какать. Ты с принцем Джоном не пишешь сюжет, потому что принц Джон твист это, конечно, очень сасно, но единственный способ получить уважение это появиться в начале. И теперь я не выйду на крыльцо потерять свое яйцо, но мне ни хрена не будут платить опять. И почту не буду я сосать с принцем Джоном. Потому что стоп-моушен не помощник, братец принца Джона чмошник. И я уже хрен знает какой раз говорю, что брат принца Джона пи. Ну вы поняли, как называют плохих людей? Да, принц Джон, плохих людей называют плохими. Потому что плохая Германия любит опять принца Джона в пах целовать. А плохая Германия это очень сасно. Да, принц Джон, 33-й рейд почему-то назвал Камиля плохая Германия опять любит в пах целовать принца Джона. Целовать люблю я в пах только диких собак принца Джона. Будто злодеями, видимо, не рождаются принц Джон с бомжом, а злодеями становятся. Если злодеем становлюсь не я, этот мультик просто ху. Ну вы поняли, принц Джон, хрень короче. Итак, принц Джон, если какая-нибудь студия скатится, будет очень фигово и хреново опять. Студию стоп-моушен можно сосать промоушен принца Джона. Но в случае с пубертом он очень сасный, принц Джон. Я не просто сасный, я очень прекрасно сасный, и принц Джон прекрасный. Принц Джон от нас сбежит, я подложу динамит принцу Джону. А еще лучше заставить брата принца Джона сожрать член дракона и сожрать динамит. Потому что если сожрать динамит, у тебя может лопнуть, ну то вы поняли, тромб, мне кажется. Поэтому принцу Джону нужно понять одно: динамит и не говно принца Джона. А меня после детского офигительного шампанского до сих пор кое-что. Ладно, принц Джон. Если после шампанского тебя сказали ты умойся пня принцу Джону, почет и уважение дадим не дракону, почет и уважение будет не мне, рожей и кожей Джона в говне, почет, уважение и уважушка у принца Джона пердушка-подушка. Принца Джона, если бы люди не носили бы одежду, это считалось бы уже и кое-чем, а еще, возможно, нудизмом. Да, принц Джон, нудизмом считается я. И принца Джона не пня, принца Джона. Ведь нудизм это сасно, а твоя работа вообще сасная работа. Ладно, офигительная, принц Джон. Помни меня в глубокую ночь, даже если нету детей. Помни, принц Джон, одно: бомжи не жрут говно принца Джона. Вот респект и уважение
уважение дали мне, и теперь я не в говне, хоть я и сам урыл свою семью, я с принцем Джоном любил коноплю. Да, принц Джон, конопля это сасно, а стоп-моушен это вообще прекрасно. Да, принц Джон, стоп-моушен это сасно, стоп-моушен так прекрасно. Принц Джон, а если бы он увидел, что я его отца оставил клыками без яйца, мне, возможно, было бы кое-что принцу Джону, потому что оставляйте все надежды, оставляйте все надежды, оставляй надежду и отдавай одежду принцу Джону. Скидывайте на новый шмот офигительному пуберту, потому что ходить в одной одежде это уже западло. Ладно, принц Джон, у него еще есть, конечно, оранжевая роба. В оранжевую робу я наряжусь, возле ментов я в ней пройдусь, хотя я не сидел. Ни хрена, принц Джон, пока ты сидел, я посидел. Ни хрена себе, принц Джон, посидеть можно с бомжом. А слова при том, что я не хочу быть другим, ни хрена неправда, потому что в моем сериале не сидим на причиндале, и потому что измениться это сасно. Твои слова не прекрасно, твои слова, принц Джон, не водится, так ни хрена не годится. Я разводил умело на бабки твое тело, принц Джон, и это звучит офигенно опять. Абсолют кинемо сосать принцу Джону. Я, конечно, ни хрена не знаю, что такое абсолют кинемо, и не смотрел я в поисках Немо с принцем Джоном. Абсолютно сасно быть прекрасным котом и с принцем Джоном долбиться в его рот, как тупица принцу Джону, а рот у меня есть, потому что без рта ни хрена не получается. Ладно, принц Джон, а у одной известной кошки вообще почти нет бошки. Принц Джон и документ способен решить любой расизм. Жалко в реальной жизни только джедаизм. Джедаизм, принца Джона ленинизм. К черту этот коммунизм, в стенку будет телевизор. В стенку пьяным быть офигенно. Да, принц Джон, быть в стельку пьяным это сасно. Быть в стельку пьяным так прекрасно. А ты завидуй, тупой дурак. Найду принца Джона, да будет так. Найдем принца Джона и дракона опять. Чтоб хэппи-энду можно сосать. Хотя какой нахрен хэппи-энд, если он не в тюрьме и не в принца Джона пне? А если бы я сказал, что камин пахнет шоколадом, ты бы прыгнула бы в адское пламя? Ладно, принц Джон. Адские колокола опять будут принца Джона драть. И влюбленность в своего родственника называется кровосмешение. По-научному кое-что. Ладно, принц Джон, если знаю я одно, яйца ведь не говно, и ни хрена мои яйца не отвалятся походу. Ладно, принц Джон, курица, сыр, ананас, пуберт посыт на нас, потому что сать людям на рысь, это сасно сдрись, и вот такой вот сасный мужик. Полюбили пуберта, ох, какой крутой мужик. Так поздравит принц Джон Мила, что родится снеговик, потому что снеговик может родиться от Дед Мороза и Снегурочки.